При наличии следующих жалоб, возможно, у вас есть сильный храп и остановка дыхания ночью, апноэ, утренняя усталость и разбитость, повышенная склонность к засыпанию во время рабочего дня. При вождении автомобиля замечено, что пациенты, которые страдают ночным апноэ, в 2-3 раза чаще попадают в автомобильные катастрофы, чем здоровые люди. Головные боли, особенно утром, в затылочной области и в области шеи, раздражительность, эмоциональная лабильность, снижение памяти, ломота в мышцах и костях, снижение полового влечения, ночью храп, скрежетание зубами, бруксизм, разговор во сне, нарушение сна с частыми пробуждениями. При наличии таких жалоб нужно обратиться в Центр лечения храпа. Подписывайтесь, чтобы узнавать больше интересного о медицине.